И всем привет, ребята. И сегодня я играю... да, я опять играю в 99 ночах. И теперь я буду со своим другом делать крутую базу. Крутую базу, да, я хотел крутую базу. Вот, со своим другом. И тем более, что я ее покажу, как ее делать. Сначала вы отдаете своему другу... Ну, вот это вот... нет, вы сначала идете, забираете флейту. Потом вы раскачиваете костер, забираете вот эту штучку. Теперь надо вот сюда, вот сюда. Потом собирайте вот эти вот радио. Так, открываем сундучок. Опа, хороший мешок. И теперь мы сегодня построим крутую АФК-базу. А может, не построю, а может, и не доделаем. Я не знаю, короче. Короче, я не знаю, что мы это будем делать. Но мы с вами сейчас сначала железо добудем. Для того, чтобы прокачать Ой, то есть прокачать верстак, все такое. Вот, и чтобы было. Короче, для АЛФК базы нам надо хороший, огромный мешок 25 мест, гигантский топор, или же, ну, как вы понимаете, нам нужна бензопила, либо же нам нужен хороший топор. Мы сейчас вот хорошим топором будем рубить наше дерево. Оп-оп-оп, карту уже поставили. И добываем вот такие вот штучки. Как я и говорил, нам надо стенки ставить, потом грядки, и потом уже мы сначала должны спасти всех детей. Это очень обязательно. Вот. И также канистры собирать для прокачки. Мы чуть-чуть восстановим хп для того, чтобы... Ай, блин, меня вот этот маленький хп мне отнимает. Ну ладно, посмотрим, как хп... Ура, у нас хп поднимается опять. И дерево добываем срочно. Лапки, где же вы? Где же вы? Дерево добываем срочно. Нам нужны грядки, ой, то есть кровать поставить. Это очень важно. Кровать мы ставим в первую очередь для того, чтобы она была. Дальше мы что делаем? Правильно, заходим сюда. Здесь наушники одеваем и бежим собираем вот этот уголь. О, карнавал открылся. Надо потом зайти. А может, не зайдем. А зачем нам карнавал? Не знаю я, короче. Бежим от этих засранцев. Бежим. Бежим. Давайте постреляем. Дыш-дыш. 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 Еще раз. Дыш-дыш. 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 Есть. Давайте. Бам. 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 Чики-бамбони, чики-бамбони, чики-бамбони. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Ой-ой-ой, я голоден, надо бежать. Мясо хотя бы съем сырое. Чё страшного. Расширяем костер чуть-чуть. И давайте пойдемте туда, в наш этот любимый замочек. Замочек, можно сказать. Тук-тук-тук. Пойдем за ним. Здесь реально обитают алфаволики. Нет, алфаволики. Я не люблю алфаволиков. Ай, кусается. На, получай. Опа. Какие-то вот эти штуки, которые отскакивают. Опа, давайте. У него мотыга у моего друга. Нифига, как ему повезло, конечно. Мяско добываем. Дальше нам надо спасти еще одного ребенка.
еще одного ребенка. Давайте, давайте, пойдемте. О нет, за ним пошло стая волков. Давайте им побеждаем этих волков. Этих волков тоже надо. На. Ай, блин, я умер. Я умер. Надо ждать. Надо ждать, пока он меня восстановит. Тарарай, тарарай. Опа. Возродил наконец-то, блин. Мяско. Мяско. Мяско добываем и бежим, ребята. Вот этих культистов надо положить. Короче, положить. Давай быстрей. О, я выполнил какой-то квест, ребята. Не знаю, какой квест. Видимо, я их за 20 минут замочил, вот этих персонажей. У меня такая цель стояла. Но я задание, видимо, выполнил. И теперь у меня 5 кристаллов. И теперь я пишу ему, что надо потом грядки поставить. Все, у меня хороший мешок, ребят. Соло. Теперь мы можем добавить, ну, дерево и потом уже с вами делать грядки, потом уже стенки и так далее. И так далее. Опа, опа, засунем сюда. У нас мяско. И давайте добудем дофига. То есть мы пойдем сейчас фонарик, добудем много ресурсиков. Подхомячим эти ресурсы. Оп. Вот это соберем, вот это. И, блин, я застрял на лестнице. Ну и нафиг иду лезть. О, тортик. Гуляем. О. Сова, нет, бежать, бежать. Есть, давайте копить на грядки. Я ему скажу, чтобы на грядки копил. Опа, ставим грядки. Вот таким образом надо ставить грядки. Вы запомнили, как надо ставить грядки? И потом вы ставите стенки, которые да. Ну, типа, то есть стенки поставить просто и просто вы там будете АФК-базу просто стоять и все. Вас никто не тронет, ни олень, ни культисты. Если вы поставите кровать рядом с культистами, то у вас культист залезет просто и все. И вас хам-ням-ням сделают просто. Вот, мы ставим грядки таким образом. И вот эти штуки надо потратить. И рубим дерево. Рубим дерево, копим на стенки или на грядки. Вот. Чтобы вам вообще никто не залез, нам надо кровати чуть-чуть отодвинуть. Поставить 8 стенок для того, чтобы культисты к нам не залезали. И вот эти вот от дождя, короче, которые вот эти вот тоже, они тоже пригодятся к ним. Вот, вот эти стенки, они пригодятся, потому что... И вот эти саженцы надо вокруг ставить костра для того, чтобы они выросли, и к вам никто не подошел. Вообще, имбулька такая. И потом просто никто к нам не залезет. У нас будет хорошая АФК-база. Но я надеюсь, что у нас получится. Давайте для начала вот так вот поставим. Короче, грядки поставим. На начало надо все грядки сначала использовать все грядки, а потом уже стенки ставить, короче. Ну, вы поняли. Ну, и добываем наши ингредиенты. Самое главное, это что? Канистры, бочки и так далее. Можно уже сразу будет апнуть костер до максимального уровня. Ну и так и сделаем. Конечно. Ай-яй-яй. На волка потратил целых два бандажа. У меня еще один бандаж. О, топор сильный. Конечно. Сюда. Сюда. Деточка, фифочка, гуляем. Нет, волки эти достали уже. А куда бежать? Нет, это еще сова.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Мне пришлось аптечку потратить. Есть, есть, ё-моё. Но очень зверная. Он умер. Ребята, он умер. Здорово. Да. Он хотел кого-то убить. Давайте сюда все кладем. Я иду за ним. Я иду за ним. Так. Опа. Так. Дерево добываем для того, чтобы нам было хорошо. Сюда. Давай. Опа. Вот вы запомнили, как надо делать? Сначала вы грядки ставите побольше грядок. Потом вы строите вот эти стенки вокруг грядок, и вы просто чилите. Но только вот эти вот, вот эти кроватки, их надо ставить отдельно кровати для того, чтобы культисты не залезли. Кстати, сегодня культисты на нас нападают. Но я не знаю, отобьюсь или нет, короче. Вот так стреляем. У меня вообще ни бандажей нету, ничего. По-моему, мы сейчас умрем. Всем спасибо за просмотр, всем пока.